Повылетали вот окна, в подъездах он вывалилось, то, что нам забивали раньше, все повываливалось. Бабах, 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 это вообще кошмар. Подхватилось. Не, ну я не, не вскакивала, я просто молилась. Это уже видно злость у людей, что вот они живут не так, как мы. Сейчас уже ну, нормальными уже нельзя людей назвать, кто такое делает. Это без 10-5 утра начался обстрел. И длился он где-то с перерывами до 6 утра. А потом затише. Сейчас вот опять началось. Повылетали вот окна. В подъездах он вывалилось. То, что нам забивали раньше, все повываливалось. В первый раз прилет был во двор. Та сторона пострадала. Потом был прилет к крышу. Это видно дронами или что, побило крышу, отопление наверху, нам трубы, все побило, затопило квартиры у людей это, на третьем этаже, дыры в потолке. Потом прилет был сюда, эта сторона пострадала, все повылетало. Но это считайте уже вот это четвертый раз. Ну, у нас где-то 12 квартир люди. В основном пенсионеры остались которым некуда ехать, и честно говоря, не за что ехать. Ой, спала, а потом вдруг дом начал трястись, понимаете? Вот это такое вот бабах, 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 это вообще кошмар. Отхватилась. Не, ну я не, вс, не вскакивала, я просто молилась. Господи, помилуй, матинка Божия, помоги нам, пожалуйста. Поэтому даже мой супруг проснулся, подошел ко мне, он в другой комнате спал. Ой, страшно, я его погладила по, это, по руке, я говорю, ничего, успокойся, все нормально. Ну стреляли и страшенно, и такое зарево, такой, знаете, какой-то молния, вспышки были. Ну хорошо, окно у меня занавешенное. все, ну вот так. И до утра я уже, конечно, не заснула. Не страшно, а вы знаете, уже как-то акклиматизировались. уже как-то привыкли. Теперь так мои, значит, эти родные, так. Мама, уезжайте, уезжайте. Я говорю, куда? Кому мы уже надо, старики? Ну вот скажите, пожалуйста. Молодежь, да. Молодежь пусть уезжает, пусть это если... Ну не могут они здесь. А мы... Это да уже одна дорога нам. Ну куда? Сколько той жизни? Надо это уже видно злость у людей, что вот они живут не так, как мы. Я в свое время работала в проектном институте и поездила по Союзу еще тогда. Работала. Мы смотрели, как они там живут. Приезжали вот уже территория с России на Украину, поезд проходил, и сразу видно было. Вот их это и бесит. А сейчас Сейчас уже ну, нормальными уже нельзя людей назвать, кто такое делает.